такой? Ты тут сидит? Кто тут сидит? Давай потянем за шнурок. Сбежал. Иди сюда. Так я не поняла, кто с кем хотел играть. Чё ты спрятался? Чё ты спрятался? Давай выходи. Выходи. Я за тобой под кровать не полезу. Хеллоу. Выходи. Сильвестр. Выходи, говорю. Привет, привет. Так где ты там прячешься? Под кроватью спрятался. Нету, здесь нету, здесь нету. На. Сейчас будем его выкуривать. Давай. На старт, внимание, марш. Выходи. Сильвестр. Выходи, говорю. Сильвестр. Новости. Только что бегал, игрался, а сейчас спрятался. Выходи, Леопольд. Выманиваем кота. Хеллоу, хеллоу. Ну, где ты там? Выходи. А, вот ты где. Выходи. Вот ты где, красавчик. Там мы в прятки играем, да? Прятки играем. На. Выходи оттуда. Все, я обиделась. Будешь сам играться. Схватил перышко и что? И все. На. Вперед. Вперед. Давай. Бегом. Бегом. Иди глазище. Иди, значит, глазище. Вперед. Бегом. Давай. Ты что, обленился? Я не буду сейчас с тобой играть, иду спать. Даша, ты чего не спишь? Сильвестр. Так что, будем играть? Будем играть или не будем? Сильвестр. Чего такое? Кто такой? Где там? Выходи. Все.
на шнурок. Что происходит? Ну? Спать? Как будто сигарета. Вкусно, да? Выходи оттуда. Какой вкусный шнурок. Все? Ты в засаде? Кого ты видишь? Кого ты увидел? Там никого нет. Но он хотел играться, а теперь вот кого-то увидел. Потусторонние какие-то силы. Бегом давай. Все, Бобик сдох. Он в последнее время здесь спит. А когда я его начинаю гладить, он от меня убегает. Ты убегаешь от меня? Я его почухала, такой красивый. Почухала красавчика. Да? Красавчик. Кто маму царапает? Кто маму царапает? Кто царапает маму? Кусает кто? Некогда мне ногти его обрезать, он царапается. Дай лапку. Лапку давай. Ба. Сейчас он разозлится. Все, спать. Ты спать идешь? Игрушку увидел. Давай сюда. Букашки видят. Все, он уже сам. Ты такой сонный, ты же не старый еще. Че, что сразу спать? Все, спать? Я даже сегодня не успела ему ничего купить. Сегодня праздник, оказывается. Всемирный день котиков. И я ему ничего не купила. Сестра, мы не купили ничего мальчику. Все. Всем пока. Спокойной ночи. Будем спать.